Увидел я ее в смирительной рубашке. Она вздохнула, никому я не нужна. Вчера соседу проиграла в шашки. Вот такая глупая жена. Я утешал ее, не унывай, родная. Сказать по правде все мы не в своем уме. Свою порогу, глупо в себе скрывая, мы очень мало знаем о себе. Нет, я и силах ей помочь. Мне нелегко ее понять. Мне проще удалиться прочь, чем что-то нужно ей сказать. От этих странных ее слов меня колотит и несет. Она в плену печальных снов. Не знаю, что ее спасет. Ее лицо на время прояснилось. Я благодарна нашему врачу. Он добрый, я в него почти влюбилась. И от него ребеночка хочу. Я сделал вид, что рад ее желанию. Чудесно ей в ответ проговорил, что она чувствует, лишь я во тьме за гранью. Да я ее по-прежнему любил. Нет, я не в силах ей помочь. Мне нелегко ее понять. Мне проще удалиться прочь, чем что-то нужно ей сказать. От этих странных ее слов меня колотит и трясет. Она в плену печальных снов. Не знаю, что ее спасет.
Thank you.
трактирщик распинался. Он как слушался звоне, и садик отчет подкрался. Вцепился в волос мне, услышав черно-мерзкий голос, ему с размаху рыло дал. Но теряя каждый голос, год жизни я терял. Подвешен в тумане, по жертву проходит. Вот еда, тягаться, будто за спиной. И глядя, как с вами беда происходит. Вот еда, смеется и прыжит слюною. Теперь я знаю, чертей полной идей. Коварство, хитрость, свой опыт добывают. Но хуже рев, когда среди людей.
В некотором королевстве жил-был король. У этого короля была дочь, волшебница. При королевском дворе проживал поп, а у попа был сынок 10 лет. И каждый день ходил к одной старухе грамоте учиться. Раз случилось ему поздно вечером идти с учения. Проходя мимо дворца, глянул он на одно окошечко. У того окошечка сидит королевна, убирается, сняла с себя голову, мылом намылила. Чистой водой вымыла, волосы гребнем расчесала, заплела косу и надела потом голову на старое место. Мальчик диву дался. Воротился домой и стал всем рассказывать, как он королевну без головы видел. Вдруг расхворалась, разболелась королевская дочь. За что меня бросили в подвал? Разве ж это я денежки украл? Я ведь не такой, я ведь не злодей, никогда не крал деньги у людей. Но это все придумал классный для меня. Ах, ну кому чё такое успел я? Разве что кошек помню, по двору любил гонять. Но их прошло, а так что время было чем занять. Хай! Окаменной стены, в другой земле, очень не сижу, тоскливо мне,
Человек, каким бы славным не давал он жизнь идеям, но все же в полном одиночестве вовек он был и будет шалуном и прохиндеем. Схватил за плечи внука.
я тебя к бедам, потоки не найдет. Засмейся ты тогда, и все пройдет. Шут умирал, пытаясь улыбаться, все повторял. Учись повысь смеяться, проблемы есть у всех, но это полный бред. Веселый громкий смех и горя нет. Она свою предупреждение.
Тихонько дверь притвори за собой. В гостиную прошмыгнула фигура гостя во тьме ночной. Ой, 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 висели нами нам стоит. И сразу он в них неисправность нашел, лишь колокол старых часов зазвонил. Обратно он в спальню к хозяйке пошел, мол, древнюю вещь ото сна пробудил. В ответ она закрепела глаза. Часы звенели, она старела, пока не превратилась в прах. Ах, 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 висели над камином старинные часы, и стрелки замерли на них сто с лишним лет назад. Явиться не спускала с них свой очень странный.
Я похоронен злой, моя истребленная власть.
Жарим,
разбойничья душа. А теперь точно вряд валяются бандиты, будто спят. Дай нам удружил, в еду мерзавец яду подложил. Не успел убежать, и пули в лоб ему не избежать. А ну-ка выбей, брат, ему последний зуб. Мы все покойники, он тоже будет труп. Стервятники почуяли еду. Каждый, кто умирал, зубкарь поползая выбивал. Он хорош был в бою, а после изнасиловал свинью. Ржали все как один, за это он и отомстил кретин. А ну-ка выбей, брат, ему последний зуб. Мы все покойники, он тоже будет труп. Себя вопросом, кто я? Мысли, что я демон, часто выжить помогали. Люди же повсюду так меня и называли. Ты зловещая луна, в мои муки влюблена. От добра в души покой, что ты делаешь со мной? Может, ты мне дашь ответ, почему весь белый свет обозлился на меня? Для чего родился я? Меня хотела. После инквизиторы калечили мне тело. Все восстало против молодого некроманта, сделав меня мучеником моего таланта. Ты зловещая луна, в мои муки влюблена. Отобрав в души покой, что ты делаешь со мной? Может, ты мне дашь ответ, почему весь белый свет обозлился на меня? Для чего родился я? Наполовину человек, наполовину я мертвец. Таким останусь я навек, я будто вор среди овец. Полна страданий жизнь моя, но выбор сделанный судьбой. Нет, изменить не в силах я, война с самим собой. Ответ, почему весь белый свет обозлился на меня, на меня? Люди не враги, а ведь когда-то были братья. Я на всю кругу наложил свое проклятие. Гибнут урожаи, а вокруг чума и голод. И ветра залетные приносят шутки голод. Ты зловещая луна, в
твои муки влюблена. Отобрав души покой, что ты делаешь со мной? Может, ты мне дашь ответ, почему весь белый свет обозлился на меня? Для чего родился я?
Твоя одежда сразу нам сказала нам, кто...